вот, сейчас я хочу рассказать, как разводить костер, но на правах рекламы хочу сказать, что с собой, чтобы пожрать, достаточно, ну, не на целый день, на полдня достаточно взять литр колы, там очень достаточное количество калорий. Кола — это вообще, на самом деле, напиток революционеров, да, это очень универсальный предмет, она, в принципе, в холодном виде, она утоляет жажду, да в любом виде утоляет жажду, конечно, ну, если не учитывать, что там очень много сахара, в принципе, да, напиться ей можно, она утоляет голод, во-вторых. И в-третьих, если, допустим, попало там какой-нибудь газовой хренью, какой-нибудь там газовым баллончиком, либо менты бросили в толпу там свои херовины какие-нибудь газовые, вот, можно промыть ей глаза. Семечки также очень калорийный продукт. Лучше, конечно, брать с собой орешки, но семечки — это более такой бюджетный вариант, как бы. У нас, тем более, азербайджанские семечки, они соленые, задерживают влагу в организме, то есть можно еще набрать вес с помощью них. Но разговор не об этом. Разговор сегодня, сейчас, в данный момент, сию секунду, сию минуту, о костре. Вот, костер. Костер, на самом деле, это очень хороший атрибут, так сказать, атрибут, да. Вот. И в условиях БП, и вообще в целом, общем и целом. Вообще, на самом деле, я не хочу говорить там в этом блоге, на своем канале, о том, что будет там какой-то там радиация, хуяться, не будет этого. Я хочу, чтобы была война, поэтому как бы будем говорить об этом в будущем. Вот. Я фанат Беркема, алятами, да. Как разводить костер? Я что-то немного отошел от темы. Как разводить костер? Для начала нам нужно для растопки березовая кора. Она очень хорошо дает жар, она очень хорошо разгорается, она очень такая мощная штука. Кора. Ее должно быть в достатке. Ну, примерно столько достаточно будет. Потом маленькие березовые ветки. Они тоже очень... Вот их нужно не срывать с дерева, а именно под березы искать там же, где режем кору. Они под березой валяются, их куча. Они такие вот. Они тоже очень хорошо горят. Очень хорошая растопка. Как хворост. Такие. Вот так вот складываем. Кладем на кору. Кладем на кору. Но так, чтобы кора все-таки, она, да, вот она развалилась немного по сторонам. Так, чтобы она не разбрасывалась в разные стороны, потому что чем больше, чем кора плотнее будет друг к другу находиться, тем лучше все разгорится. Вот. Большой костер палить не будем. Расскажу только как бы... Для растопки нужно брать сухие дрова. Это потом можно, когда уже костер запалится, влажные подкладывать. Они просохнут от жара, как бы от пламени. Вот. И сухие дрова, они дымят меньше, как бы, то есть это, соответственно, как бы твое место дислокации не будет особо палить. А еще лучше, чтобы не палилось место дислокации, лучше вырыть одну ямку, рядом другую ямку. Также на такой в одну ямку укладываешь костер, как бы разжигаешь его. Здесь поддувает, выдувает, все хорошо. А здесь ты можешь готовить харчи, например, да. Можешь тушеночку какую-нибудь там себе забабахать, кашу. Ну, в общем, чем богат, тем и рад. Вот. Мы богаты семечками и кока-колой. Поэтому мы не будем ничего сегодня жарить. Как-нибудь в другой раз. Да. Меня зовут Гурген Иваныч. Очень приятно. Так. Я на самом деле говорю всякую херню, чтобы забить время, чтобы не было неловкой тишины. Кстати, вот рекомендую носить зажигалки. Крикет сейчас очень много подделок крикета. Либо биг, либо вот такого вот плана большие зажигалки. Там очень большой резервуар под газ, и она как бы она вообще безотказная, хорошая, она долго хватает, особенно если ты не куришь сигареты, не куришь шмаль, и в принципе тебе зажигалка нужна вот для таких вот целей, либо дать другу имбецилу, либо прохожему посмотреть сигаретку. Подпаливаем снизу кору, лучше сразу в нескольких местах, как бы, чтобы она запалилась лучше. Вот. Потом пламя коры перейдет на тоненькие веточки березовые. И запалится уже основная конструкция костра. Ну, снимай лучше костер. Я же не горю, я не ведьма, поэтому снимай лучше костер. Чтобы как бы было понятно, что это не комбинированная съемка, что мы не жулики, и мы буквально, как туристы настоящие, зажгли практически с одной спички костер, да. Также имеет важное, как бы, то есть место, да, имеет как бы место быть, место разведения костра. Вот мы сейчас на ветреном месте, то есть у нас будет очень хорошо раздуваться, как бы, костер, но один основной офигительный минус: он будет очень быстро прогорать. Будут очень быстро появляться угли, и я с этой стороны не положил ни хрена дров. Вот такой пиздюк. Мы положим побольше дровинку. Тем более это тоже берет. Вот видишь, такой дым, он даже, видишь, он какой-то дым у него такой как бы густой очень.
его вот лучше не вдыхать все-таки. Это может быть очень рискованно для здоровья, можно даже заболеть СПИДом, наверное. Какой-то трухлявый. Ну и вот по мере прогорания дров накладываем побольше, а потом уже можно еще больше. Можно такие вот поленья класть, вот с ними вот это вот. Вот такое вот полено класть, такое полено. По мере прогорания как бы. Мы укладывали на самом деле вот очень большие костры, где-то, наверное, вот, ну мне вот посудовод это будет. Его как бы, то есть высота этого костра, вот он горит, кстати, очень хорошо горит. Вот. Главное укладывать правильно костер. Сначала растопка. Натуральная растопка это береза. Береза растет повсеместно. Нужна именно как бы не корка ее, не кора вот эта вот как бы как панцирь, а вот именно как бы, то есть пласт нужно срезать. Квадратик, допустим, вырезать там. И накладываешь. И березовые ветки. Второй слой это березовые ветки. Обязательно также под березу. Вот с ними как береза выглядит. Вот береза. Вот там береза. Ну вот береза. Очень много берез. Они в нашей как бы полосе, как бы они вообще, ну в России как бы это береза, это наше как бы по сути дерево. Вот, они везде как бы встречаются. В парках, там, в лесах, неважно, везде. Даже здесь на полянке они есть. Вот, да. Березовые ветки, потом тоненькие. А потом уже дровишки укладываются. То есть сначала потоньше, потом больше, и все. И можно как бы нормально приготовить поесть. Даже в принципе на таком костре можно нормально приготовить, там разогреть еду, что-нибудь приготовить, там уху, неважно, кашу, там нормально. Вот. Ну, пожалуй, на этом все. Все, что я хотел рассказать в этом выпуске, я рассказал. Ждите следующего выпуска. Надеюсь, вам было интересно. Всего доброго, товарищи, друзья. Мир вам. Все, да.